благослови, Владыко. Благословено Царство Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. All нашем нашим блаженнейшим митрополите Фреди, честенем пресвитерстве во Христе, диаконстве, во всем причте и людях. Господу помолимся. Во всечестном Отце нашим, священно Мандрите ворами, святые обители сия, Господу помолимся Господи Гос... стране нашей властей и воинствия, я Господу помолимся Святей обители сей, гради всем, всяком граде, стране и верою живущих в них. Господу помолимся. Господь, о благорастворении воздуха, во изобилии плодов земных, и временных мирных Господу помолимся. Господь, о плавающих, Господь. путешествующих, недугующих, страждущих, плененных. И о спасении их. Господу помолимся. Господи, Вы избавитесь нам от всяких скорби, гнева и нужды. Господу помолимся. Господи, Заступи спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Ой. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Преснодеву Марию со всеми святыми помянувшую, Сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Якоподобая Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, нині и присно, и во веки веку. дать Господа нашего Иисуса Христа и любви Бога и Отца и причастие Святого Духа будет со всеми вами. Горе имеем сердца. И Подарим Господа стойной браке.

едите, я есть тело мое, еже завыло в восставление греху. Аминь, Подобнее чашу по вечери Глаголя. Пейте те от нея все, сия есть кровь моего завета, я же вы и за многие изливаемая моя восставление греху. Аминь. Поминай, что во спасительную всю вся. Я нас бы как крест, вот перед ним воскресенье Славные милости будет к нам грешным и помилуй нас. Твоя от Твоих Тебе приносящие о всех и за всям. Тебе к Тебе благословим, Тебе благодарим, Господи, молимся, Боже наш. И все приносим Ти словесную себе скромную службу, и просим, и молим, и садеем. И спаси Духа Твоя, Святого, на ны, и на предлежащие дары сия. Боже, милости, будь к нам грешным. Боже, очисти нас грешных. Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Господи, и же пресвятого Твоя Духа в третий час, апостолом Твоим не спасла, и того благи нет имеет нас, но обнови нас, молящих Тися. Господи, уже Пресвятаго Твоя Духа в третий час, апостолом Твоим не спасла, того благи нет имеет нас, но обнови нас молящих Тисах. Не отвижень от нас, но нас, тися. Нет, відже, нет лица Твоего и Духа Твоя Святого нет имеет мне. Господи, же присвятав Господь Твоего Духа в третий час, апостолом послан Тем не спасла, того благиня Тими от нас. На обнови нас молящих Тисяч. Благослови в Боглепсии тело Христа Твоего. Аминь, благослови в Косвятый сей, Честную про Христа Твоего. Аминь. Аминь. Благослови воды того я. Предложив.

Кадила тебе приносит нашему, боженейшему митрополиту Киевскому и всея Украины, Иоанну Фрейеву, Святую Успенские Киево-Печерские лавры, Священную Андрейку. с Богом храни Его паствую. И ныне честь всечестному Отцу и нашему, священному Архимандриту Варламу, с братьями и сестрами святые обители сия, всему священному собору, титурам, благодетелем, строителем, благоукрасителем, благотворителем, жертвователем, Рождающимся, поющим о святой обители сей, благочестивым пригоженным, паломником, святой обители сия, рабом Божиим, Ольге, ныне те за Александру, ныне те за именитому Александру, ныне те за Александру ныне тебе, за Александру и всем православным христианам с спасли Господи мир, тишину и изобилие плодов земных, добродетели христианских и святого отеческих преданий их утверждения и сохранения. мы наши Игумен, наш батюшка. Сегодняшний день рождения, день памяти Святого Благоверного, Великого Князя Александра Невского. Хочется вас поздравить, хочется вспомнить те события из жизни Александра Невского, особенно его кончину, когда Перед погребением 9 дней тело было его не И когда мощи положили в раку, митрополит Кирилл и эконом Севастьян пытались рожать ему руку, чтобы вложить в грамоту. Александр Невский, как живой сам взял грамоту в свою руку и положил руку на место. Всех объял великий страх и ужас. Ничего ничего не придумаешь с пожеланий более вам, дорогой Игумен, нежели той славы, в которой сейчас пребывает святой, благоверный, великий князь Александр Невский. Примите наши поздравления от братьев, скудные наши мысли. Поздравительные слова дорогому отцу Архимандриту Варламу ко дню 73-летия. Ваше высокопреподобие, дорогой отец, наш ягумин. отец, всей братьи, примите наши сердечные поздравления с днем вашего рождения и благословите нас на эти слова. Для нас величайшая радость быть частью церкви Христовой, воинствующей церкви здесь на земле. Вы же дорогой наш наставник, сподоблены великой чести стоять у престола Божия и совершать бескровную жертву и молиться вместе со святыми, которые невидимо предстоять, во святая святых. Вы сегодня и каждую службу молитесь о нас, недостойных, и о нашей многострадальной Украине, о братьях и о духовных чадах. Молитесь, чтобы Господь сохранил эту святую обитель до второго славного пришествия. Молитесь, чтобы на этом святом месте всегда пребывала благодать Господня благодать немощная, врачующая и восхудевающая, восполняющая, чтобы здесь до скончания века прославлялась Царица Небесная и ее святых иконах. Дорогой наш Духовный Отец, Вы с истинно отеческой заботой и любовью созидаете Благовещенскую обитель. Вы живой пример любви ко Христу, любви к Святому Храму и к ближним нуждающимся в слове утешения и надежды. Мы радуемся, когда имеем возможность сослужить с вами воскресные и праздничные дни. Утешаемся Словом вашей сердечной проповеди. Молим Господа даровать вам долголетие, крепость душевную и телесную, духовную бодрость и неосходиваемую благодать. Благодарим Бога за то, что живем и по Его милости спасаемся в обители Пресвятой Богородицы нашем Киевском Назарете. Многое и благое лето, дорогой наш Игумен, с любовью ваши смиренные послушники, братья вашей созидаемой и окормляемой обители Киевский Назарет. 12 сентября 2025 года. Благодарю, дорогие мои отцы, благодарю, спасибо Господи. Спасибо, Господи, Спасибо. Спасибо, Господи. Хочемо щиро привітати здоров'я, радості, духовної краси. Вам, батюшка, ми хочемо побажати Но... всю доброту, яка існує в цьому світі, всю радість, що живе серед людей, найкращі всі, що до вподоби квіти, Даруємо вам у цей святковий день. Дивас, Господи, дивас, Господи, а ти на хіро це вони загренить, тебе на ну, да? хірові. Нехай Господь завжди почує вас. Даруй міцність духу вам, здоров'я, щоб обитель наша наче квіт свіла, щоб горя і біди не знали ви ніколи. <звіць> Нехай сьогодні радість розцвіте, і у кожного в серці хай озветься, молитвою полине в небеса.